Про Грузію сьогодні вночі, вчора ввечері, після того, як комітет парламенту вніс закон про іноагентів у на голосування, були багаточисельні, багатотисячні демонстрації, побиття, масові затримання. Водночас європейському союзі одразу відреагували, закликали забрати Грузії статус кандидата на вступ до ЄС, і буквально перед етером парламент Грузії стало відомо, що парламент Грузії таки ухвалив у другому читанні законопроект про прозорість іноземного впливу або закон про іноагентів, який спрокував масові протести. І з нами на зв'язку членкиня Руху Сила Єдності з Грузії Лана Вінджелія. Лана. Е, Гамарджоба, слава Україні! Героям слава! Так, я, ми, я ну, просто з замиранням серця стежила за тим, що відбувалося вчора в Грузії. Сутички, побиття, силові розгони, все знаєте як. Все те, що ми переживали на, на майдані, і закон, який прийнятий, так лана, розкажіть, будь ласка, що останні події, що зараз там відбувається в Тбілісі, в сінах парламенту, так, так. а пока собирався сьогоднішній пока собирался сьогоднішні демонстрації. Ви слышите мене? Так, пока собиралась сьогоднішня демонстрація. Парламент прийняв закон у втором численні. Вчера на самом деле вся эта агрессия и со стороны правительства, и со стороны полиции была вызвана тем, что демонстранты пытались блокировать выходы из парламента для тех депутатов, которые голосовали за этот закон. Ну, конечно, их оттуда вывели, и потом этот террор продолжился на улицах но вы все уже видели. Сегодня, надо сказать, что сегодняшняя демонстрация, она, наверное, я не знаю, одна из самых крупных, которые вообще была в истории Грузии. Потому что сегодня надо еще иметь, учитывать и то, что это не, не, партийный, не партийный актив. Это как бы партии, не, оппозиционные партии не являются организаторами этой акции. То есть это неправительственные организации, а гражданские активисты, и, конечно, политические партии тоже принимают участие. Но сегодня, я не знаю, я вот вашим коллегам скидывала видео и фото. Я думаю, я никогда не видела столько людей, пришедших вот на неорганизованную, неанонсированную акцию просто в знак протеста. Сейчас трудно понять, что будет следующим, э, следующий шаг оппозиции, следующий шаг э, со стороны протестантов, потому что э, э, Это вот сейчас, уже... Лана, вот это вот сейчас, я извините, это сейчас происходит на улицах Тбилиси, так? Це... Да, да, mm -hmm. это на Руставине, специально отошла подальше, чтобы здесь ловил интернет, и интернет и было как-то слышно меня, потому что там невозможно, там очень шумно. Я примерно, мне пришлось идти километр от здания парламента, чтобы отойти туда. Но люди все равно идут сейчас вот непрерывным потоком. И вы знаете, обострение будет, скорее всего, ночью. Депутатов вывели из парламента и объявили, что полиция, как бы вот эти вот рабокопы, которые называются вот такой одетые, специально одетый спецназ, их тоже вывели из парламента, мол, продолжайте демонстрацию, делайте, что хотите. Ну, как бы тут уже такой вопрос: тут вопрос уже не в русском законе, тут вопрос в русском правительстве. То есть, если даже, если даже случится так, что парламент не утвердит этот закон в третьем чтении, то У нас нет никакой гарантии, что они не сделают это через пару месяцев или через шесть месяцев или на следующий год или его. То есть с этим правительством мы это уже проходили. В прошлом году вы знаете, какие были демонстрации и насколько они были массовые, и в итоге закон не утвердили. Сейчас процедура такая: правительство для того, чтобы как бы скинуть вот этот вот вот это напряжение, они объявили праздники. У нас, ну как бы и у вас тоже пастан в эти выходные. И у нас объявили праздники до 10 мая, чтобы люди максимально выехали из города, раз только каникулы и как бы праздники. Но есть подозрение, что это будет иметь обратный эффект, что люди наоборот приедут в город, приедут из регионов, потому что они будут свободны. Сегодня тоже есть большие группы, которые приехали из регионов и присоединились к этой демонстрации. Но сейчас очень трудно сказать, чем это закончится и что будет сегодня. Потому что, в принципе, ситуация кризисная, то есть критическая ситуация. Либо вот, молодежь настроена очень оптимистически и не собирается отсюда уходить. Но, с другой стороны, наверное, уже стоит политическим лидерам тоже включаться активнее. Вы знаете, что вчера полиция э, похитила лидера самой большой оппозиционной партии Грузии, Левана Хабейшвили, его э, сильно избили, у него перелом э, лицевых костей, сотрясение мозга. У нас, нас, нас есть видео, видео и фотографии, так. Леван Хабиешвили, якого побили, и он сегодня выступал в парламенте. Так, вот так он выглядел. Парламент его нельзя было арестовать как без э, разрешения парламента на улице его арестовать было нельзя. Но ну, и таким образом, то есть есть эти кадры, как его похищает вот этот вот спец, да, да, спецназ, и вот в таком состоянии его нашли, потом соратники в больнице через какое-то время, через полтора или два часа. Угу. Він, він записав звернення, я бачила Бодя, Там 31 й файл. Лана, перекладіть про що він говорить. Ну скільки він політик, він парламентарій. Про що він говорить із лікарні після побиття? О, я вас крашу не поняла, що ви просто <реку> мілібір. Ага, ага, добре, да. Да. Подивимося відео, да. А кліпики, що там говорить? Да, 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 да. В бзола путіністів із цінаовде, гунда гагзелдес. Арафері арквива, твалиц гайвлис, таніц гайвлис да, алафері гайвлис. В бзола путіністів із цінаовде, гунда гагзелдес. Он говорит, что борьба против путинистов должна быть продолжена. У меня ничего не болит, все заживет и глаз, и голова, и все. Борьба против путинистов должна быть продолжена. Mm -hmm. И сегодня мы на потасовки в парламенте. Вы кажется, что ну то кто то, там <с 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 да. да, то есть это, нас, это уже не новость, что у нас продолжается в течение долгого времени, когда к этой кризисной ситуации оппозиция пытается задать вопросы. А -а -а правящей силе и задать критические вопросы, там просто начинается скандал и потасовка. Как бы наша оппозиция, она в меньшинстве, и поэтому это, конечно, очень тяжело все видеть и слышать. Да, і щодо заяв, щодо заяв прем'єр-міністра, який сказав, що правляча партія не відмовиться від цього закону, не відкажеться від закону. ни при каких условиях, не на протесты. Да, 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 они так заявили, и несмотря на то, что у нас сегодня есть заявление, я думаю, и Евросоюза, и американских официальных лиц, и премьер-министра Литвы вчера вы тоже выразился по этому поводу, то есть все говорят, что если этот закон будет принят, в первую очередь будет пересмотрен режим безвизового, безвизовый режим с Европейским Союзом, с Шенгенской зоной, а затем будет пересмотрен статус кандидата членов Евросоюза. То есть на сегодняшний момент для них это уже как бы непонятно, если они на это пойдут. Понимаете, в чем дело? Несмотря на то, что а вот это статус а, кандидата Евросоюза, это более понятно молодежи, как-то это политический месяц. Вот это безвизовые а, режим с шенгенской зоной и с Европой, это на самом деле касается а, совершенно всех. То есть у нас а, а, более 200 тысяч э, взрослого населения уезжают на заработки временно, то есть они уезжают и приезжают в Европу из-за того, что творится в стране, какая здесь экономика, поэтому они едут туда на заработки. Естественно, они это полулегально и нелегальным способом, но они, поскольку могут без визы э, въезжать в Евросоюз, э, это, они это могут сделать. Если сейчас опять начнется визовый режим, я не знаю, э, э, это будет гораздо больше протестов, гораздо больше шуруп. Суров слоях населения, чем сам статус uh, кандидата в члены Евросоюза, который, конечно, был интересен, и понятным молодому поколению, чем вот, <coughs> uh, поколению старше 60 лет. Uh -huh. И еще до заявы, еще до президентки, да, яка сказала, что будет на, накладывать эту? Да, так. Она сказала, что она будет, она наложит вето на этот закон, но дело в том, что после последних президентских выборов Конституция у нас еще изменилась, и у нее осталось довольно мало прав. То есть она может наложить вето, и если при режиме парламентско-президентской республики, после того, как президент три раза накладывал вето на закон, ему приходилось распускать парламент и объявлять новые выборы, сейчас этой нормы нет. То есть она может три раза наложить вето, парламент как бы, ну, перешагнет у них достаточно голосов, чтобы это вето ну, как бы отменить и принять закон так, как они хотят. То есть сейчас дело в том, что вот эти выходные, которые у них надежда на то, что люди выйдут из города, и не будет такого активного протеста, она параллельно с этим парламент может назначить экстренное заседание в любой момент. То есть они могут назначить, я не знаю, вот у нас сейчас Пасха, и у вас, наверное, да, это такие праздники, когда uh -huh. особенно люди в города, они могут даже в понедельник назначить третье слушание, и вот, не знаю... Посмотрим, как, посмотрим, как пройдет сегодняшняя ночь. Так, да, я бажаю вам берегти себе, звичайно. Цікаво щодо затриманих і побитих під час вчорашніх сутичок, чи відпустили, чи порушили кримінальні справи, справи за перевищення своїх обов'язків ну, силовиків, поліції, міліції. Так, да, ну надіжди на те, що там хтось щось розслідує і когось накажуть, звісно, ніякої немає. То есть сейчас, понимаете, это даже 10 лет назад Уличные протесты и там, террор по отношению к протестантам это, это, это была другая тема да? А сейчас все в экран, на экране Все в онлайн и все в прямом эфире То есть там очень сложно кого-то чем-то обмануть Но это не мешает им не расследовать У них большинство в парламенте, они правящая сила У нас абсолютно коррумпированные последние пять лет, в особенности э, полиция и вот эти вот силовые министерства, силовые структуры, поэтому, например, все знают, что те полицейские, которые принимают участие в разгоне демонстрации, они получают большие премии в тот же день, там, половину зарплаты и так далее. Конечно, это очень сложно. Ну, Янукович тоже думала что он бессмертный, так, а, это Ми за це ми за це заплатили там. В них теж була більшість, і була і силові органи всі були в їхніх руках. Ми за це, на жаль, заплатили високу ціну і платимо далі. Але я підписалася після вчорашньої ночі, підписалася на пабліки грузинів. І от 57 тисяч людей за одну ніч вступили в одну групу учасників акції. Там знайомляться, допомагають устроїтись в Тбілісі. Хто їде з регіонів, людям допомагають з житлом. з Харчуванням. Да. Приїжджаю. А сотні мотоциклістах. Так, це вулиця Тбіліса. Ми, mm -hmm. ми до речі, та мотоколона, яка збиралася біля тбіліського палацу спорту. Люди на мотоциклах, скутерах. Э, -э так. Вчера дня... куда... да, а, днем а, одна девочка, она художница, она молодая художница, она сказала, что многие люди, которые хотят из региона приехать, они не имеют на это возможности. Давайте по возможности берем немножко на это денег. А, через 6 часов в этой группе а, было 42 тысячи человек. В два часа дня уже было собрано 105 тысяч лари, но ну, это не такие грандиозные деньги, но для нас это много. И еще есть одна журналистка, которая тоже стала собирать ресурсы, и на ее счету, известная журналистка, и на ее счету собралось 200 тысяч лари. То есть, в принципе, это, это совершенно такой, я не знаю, гражданский, гражданский проект. то, то есть, когда в прошлом политические партии устраивали э, акции протеста, и они занимались организацией. Конечно, им приходилось тратить свои партийные деньги, чтобы помочь кому-то приехать из регионов. В этом случае, то есть грузинский народ сам финансирует себя, чтобы э, и там не только деньгаж дело, там э, очень много э, постов, я не знаю сотни постов, что люди могут предложить свою свою квартиру, там свою комнату и оставить кого-то на день, на два, кто хочет приехать и им негде остаться. Тобто, да, как бы такого, такого опыта у нас ще не було. Так, а в нас, знаєте, те, що дивимося в Грузії, це в нас як дежавю. Ми з вами, ми за вас да, за, за вболіваємо, тримаємо кулаки за е, Грузію в Євросоюзі, за демократичну Грузію і за майбутнє грузинської молоді в Євросоюзі разом із Україною. Лана, дякую вам дякую. Да. дякую вам за включення. Тримайтеся. Слава Україні і, і всім дякую. своїм друзям передавайте велике вітання з Львівщини. Дякую. Дякую. Так, це була е, Лана Гвінджелія, е, членкиня руху Сила в єдності з Грузією».